Да, в общем-то, цель этого митинга, как у всех, наверное, подобных митингов, это в первую очередь диалог собственной совести. Да, потому что это то, что принципиально отвечает нас от России. То есть у нас эта совесть, она жива, она не спит, за наших юг мы не молчим. Мы встаем, поднимаемся свои руки. Олег Санцов в своем заключительном слове, он очень здорово сказал, том, что большое обязательство начинается с маленького Для нас очень важно показать, что мы не предатели, мы не трусы. А то, что происходит в России, мне, знаете, очень напоминает классический анекдот про двух хромовей, которые попали в выгребную яму, да, и стоят в тах, вот стоят вот так вот, И один другому говорит, на жены хвы. Вот. Так вот Россия, она, она, захлебывается в этих фекалиях своего предательства, Свои я очень надеюсь, и я думаю, что все, кто здесь собрался, меня в этом поддержат, что мы очень надеемся на то, что ну, в России же есть, на самом деле, честные, порядочные, собранные люди, которым не, не все равно. И мы надеемся на то, что они начнут потихонечку вытаскивать себя из этого болота. Иначе они просто в нем со системой Надо поддержать наших граждан, которых вот так вот выкрали, привезли в Москву, сделали непонятный вот этот вот какой-то суд, цирк как говорится, судьи кто. И наших надо поддерживать. Я вспоминаю, когда мы три года назад поддерживали Павличенко, себя, Павличенко, акции были «Свобода Павличенко». Сменился режим, людей отпустили, они сейчас на свободе. Надеюсь, так и будет на этот раз. То есть, если внимательно почитать процесс или невнимательно почитать процесс, вот мы увидим, что Обвинение абсолютно притянутся за уши. Вот, и, в принципе, наверное, за всю историю э, России, Белоруссии, Украины, снг стран после развала Советского Союза это самые большие политические сроки, которые были э, присуждены людям э, по политическим вопросам. Это самые крупные сроки, э, сфабрикованные, конкретно предоставленные политзаключенным. Далеко не все военные преступники так ненавидят культуру и деятелей культуры, как Путин. В этом отношении Путин, безусловно, перегнал Гитлера. Безусловно. И находится на втором месте, а на первом месте Сталин. Вот ненависти к деятелям культуры. У меня есть предложение. Давайте сделаем все возможное, все-таки, чтобы Владимир Ильич Путин, агрессор и негодяй, Сталина не догнал, и не перегнал. Большое спасибо за внимание. Если человек оказался в тюрьме, это беда. Если человек оказался в тюрьме по ложному и тяжелому обвинению, это трагедия. А если человек украинец и оказался сейчас в российской тюрьме по ложному обвинению в антироссийском терроризме, то ситуация выглядит совсем отчаянной. И это произошло, именно это, с крымскими заложниками, Кольченко и Сенцовым. Поэтому им сейчас необходима поддержка. Письма это почти единственная связь с ними. Поэтому все, кто сочувствует, все, кто находят слова поддержки, пожалуйста, пишите, не забывая о тюремной цензуре, пишите по-русски, даже название любимых музыкальных групп и избегайте тем, тем которые могут рассердить тюремщиков. Политики, подробности дела, политические призывы. Если можете, вкладывайте в письмо конверт с марками. Тогда заключенные смогут вам ответить, написать кому-то еще. Два сайта. И комитет солидарности по русски. Они занимаются переп... переправкой писем. Вы можете просто вбить электронное письмо, и дальше ребята уже его будут отправлять по почте туда, где в СИЗО не принимают электронные письма. Слава Украине! Слава! Слава нации! Светлова! Путин! Благо! Благо! <сих> Oh, no. La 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 la